Привет, друзья! С вами снова я, Александра Соболева, и канал «Биология в живой природе». На этот раз мы вышли далеко за рамки школьных стен и серых будней. Если быть точными, мы приехали на жаркий греческий остров Корфу, откуда и ведем повествование. Сегодня мы будем с вами говорить о том, почему человек относится к царству животные, а агава относится к царству растения. Короче, сегодня будем говорить про систематику. Удивительно разнообразен мир живых организмов. На данный момент, по примерным подсчетам ученых, на всей Земле больше 2,5 миллионов видов живых организмов. Из них около 100 тысяч это только грибы. Еще огромное количество видов не открыто, от 3 до 7 миллионов видов примерно. Встает вопрос, как ориентироваться в таком огромном количестве и разнообразии видов? Ответ очень прост. Нам с тобой такой ответ дает систематика. Это наука о многообразии и классификации живых организмов. В основе самого слова систематика находится очень простой корень – система. Да? Такая система есть и у нас с вами в жизни. Вот, например, если бы кто-то хотел прямо сейчас найти меня, то как бы действовал этот человек? У меня есть имя. Меня зовут Александра Сергеевна Соболева. На данный момент я живу на планете Земля, в стране Греции, на острове Корфу, на пляже Глифада, в доме 7182. На этом пляже есть только один такой дом, в котором живет Соболева Александра. Поэтому, если бы вы хотели найти меня прямо сейчас, то это было бы сделать легко. В мире живых организмов тоже существует своя система. И ориентироваться в ней достаточно просто. Систематика объединяет живые организмы по степени родства и помещает их в определенные виды. Таким образом, у любого живого организма на планете Земля есть свое место. Вообще основоположником науки систематики является Карл Линней. Именно он стал первым наблюдать за окружающей его живой природой, и по тому, насколько похожи или не похожи организмы, он стал объединять их в виды. Правда, его метод был достаточно топорный. Вот 4 ноги у кошки, 4 ноги у собаки, отлично засунет тебя в один вид. Но сам принцип, он, конечно, был очень верный. Естественно, потом ученые его еще шлифовали, придумывали много критериев, тем не менее, основоположником является Линней. И именно он придумал давать каждому живому организму 2 названия. Но это вот как у человека есть имя и фамилия, так у живых организмов есть родовое и видовое название. На разных языках одни и те же организмы называются по-разному. Например, по-русски собака – собака, по-английски dog, по-испански perro. А вот кот по-английски cat, а по-португальски gato. Для ученых всего мира это неудобно. Люди, обсуждающие или открывающие одни и те же организмы, не могут разговаривать на разных языках. Поэтому в ученом мире было принято решение каждому живому организму давать название на латыни. Латынь считается во всем мире мертвым языком, хотя она не совсем мертвая, на ней говорят в Ватикане, на этом языке, но тем не менее. Это очень маленькое государство, и будем считать, что это язык, который практически не меняется. Так вот, у любого живого организма есть название как на родном языке, так и двойное название на латыни. Например, клевер средний называется Trifolium medium, а клевер ползучий называется Trifolium repens. Первое слово означает принадлежность к роду, это клевер, а второе слово означает принадлежность к виду, клевер ползучий, клевер средний. В настоящее время существует система органического мира, которая объединяет все живые организмы по степени их родства, а также по общности их происхождения. Любой живой организм относится к какому-либо виду. Виды объединяются в более крупные систематические группы роды, роды в семейства, семейства в отряды, это у животных, у растений порядки, отряды в классы, классы в типы, опять же, у животных, у растений отделы, типы в царство. И хочу сказать, что во веки веков все нормальные люди путаются в этой систематике. Я готова поделиться лайфхаком для того, чтобы лучше запомнить очередность всех этих таксонов.
Кстати, вот это все отряды, семейства, роды, виды и так далее называются систематические единицы или таксоны. Значит, подсказка такая. Царский терем. Кто откроет, сразу рыцарем вернется. Ориентируемся на первые буквы каждого слова, которые совпадают с первыми буквами таксонов. Это для животных. У растений меняем два слова. Царское окно. Кто починит, сразу рыцарем вернется. Очень долгое время, вот вплоть до первой половины 20 века, все живые организмы делили всего на два царства – растения и животные. Но затем наука шагала семимильными шагами вперед, появлялись новые открытия о строении организмов, об их жизнедеятельности, о развитии, о происхождении и так далее. И количество царств увеличилось. На данный момент существует 4 царства органической природы. Это растения, грибы, бактерии и животные. Существуют еще, правда, вирусы, но среди ученых по поводу вирусов ведутся очень большие дебаты, потому что вирусы не помещаются ни в одно из царств. Вот прям по первому пункту они не имеют клеточного строения. Это не клеточная форма жизни. И плюс там еще много всяких биологических заковык. Например, вирусы не могут самостоятельно жить. Но тем не менее у них есть ДНК или РНК, как у живых организмов. Короче, вирусы под вопросом. А вот остальные 4 царства точно общепризнанные. Но это не самый большой таксон. Над царствами есть еще надцарства. Их 2. Значит, первое надцарство – это прокариоты или доядерные организмы. Это те, кто существует на планете Земля вот прям дольше всех, прям вот много-много миллионов лет. И в клетках этих организмов нету ядра. Соответственно, к прокариотам относятся бактерии и архибактерии, или археи их еще называют. Но с эукариотами все просто и понятно. Это те ребята, у которых в клетках есть ядро, оформленное такое ядро, управляющее всеми процессами в клетке. И сюда относятся оставшиеся царства растения, животные и грибы. Как мы уже выяснили, нас окружает огромное разнообразие всяких разных живых организмов. И каждый относится к какому-нибудь виду. Когда мы говорим про розы, мы имеем в виду растения определенного вида. Организмы, относящиеся к одному виду, как правило, имеют ряд схожих признаков. Например, внешние, да, если мы посмотрим на, предположительно, арканзасскую розу, то мы увидим, что они все похожи внешне, у них похожи внутренние процессы физиологические, и что самое главное для особей одного вида, они могут скрещиваться свободно и давать плодовитое потомство. Но бывает так, что организмы в природе заселяют одну территорию, как, например, эта роза арканзасская и вот эта роза чайная. Но при этом они не могут скрещиваться и тем более не могут давать потомство. Ну, если только человек не преодолеет этот барьер и не сделает этого искусственно. Таким образом, вид – это группа особей, населяющих одну территорию, сходных по строению, по внутренним физиологическим процессам, и эти особи могут свободно скрещиваться и давать плодовитое потомство. У каждого вида есть своя территория обитания или, скажем так, географические рамки. Это в биологии называется ареал обитания или область распространения. Ареал бывает маленький, бывает большой, бывает сплошной, а бывает прерывистый. Как, например, в естественных условиях розы, конечно, предпочитают жаркие страны, вряд ли они поселятся самостоятельно на севере. А вот, например, одуванчики обитают повсеместно, им практически все равно. Есть виды, которые встречаются крайне редко, например, венерин башмачок, он относится вообще к вымирающим видам. Набор признаков, по которым можно отнести организмы к одному виду или понять, что они относятся к разным видам, называется критерии вида. И мы с вами сейчас поговорим о том, какие же бывают критерии вида, то есть по каким пунктам мы можем понять, относятся ли организмы к одному или к разным видам. Если говорить о критериях вида, то есть о тех признаках, по которым мы можем определить, относятся ли организмы к одному
виду или нет, то мы начнем с самого простого, самого очевидного. Первый критерий вида – морфологический. Морфос – это внешность. То есть морфологический критерий – это, грубо говоря, такой умными словами названный критерий, который говорит о том, что сначала надо посмотреть на то, как выглядит организм. Вот, например, у нас тут есть лобулярия, беленькие маленькие цветочки, и прекрасные розовые флоксы. И я думаю, что для этого не обязательно иметь даже биологическое образование, можно просто внешне на них посмотреть, и сразу становится понятно, что они вовсе не относятся к одному виду. И это факт. Морфологический критерий говорит о внешнем и внутреннем строении. Не о процессах, которые протекают, а именно о внутреннем строении. К примеру, если рассматривать строение внутренних органов человека и, например, птицы, то достаточно быстро станет понятно, что это тоже организмы не одного вида. Например, у птицы есть киль. Это видоизмененная грудная кость, такая вытянутая вперед, для того, чтобы снижать трение при полете. Ну, у человека, к сожалению, нет крыльев, нет полета, и киля тоже нет. С морфологическим критерием понятно. Я хочу отметить, сразу же обратить внимание, что ни один из критериев не может быть абсолютным в определении вида, потому что в каждом критерии есть свои исключения. Например, если говорить о морфологическом критерии, существуют виды-двойники, то есть на самом деле организмы относятся к разным видам, но просто они дико похожи, как, например, малярийные комары. А бывает наоборот, когда организмы относятся к одному виду, но в силу каких-то причин они очень разные. Как вот, например, отсутствие пигментации у человека. И в таком случае человек может не иметь пигмента и быть белого цвета. Или не человек, крыса, например. То есть крыса альбинос и крыса серая – это один и тот же вид, просто у одной нету пигмента. Второй критерий – это область распространения. Сам критерий называется географический. Вот, например, упомянутая выше лобулярия в естественных условиях любит жить вокруг Средиземного моря. Это Греция, это Испания, это Италия. А флоксы живут в Северной Америке. То есть в естественной среде эти растения никогда в жизни не могли бы встретиться, если бы человек их не принес в одно место и не посадил вот здесь, в Смольном саду, посреди города Петербурга. То есть организмы, занимающие разные ареалы в природе, конечно же, как правило, относятся к разным видам. Но в этом критерии бывают какие исключения? Бывают организмы-космополиты, то есть это те, которые живут абсолютно везде, как, например, тараканы или крысы, или кошки. Им все равно, где жить. Или голуби, которые тоже могут жить практически в любых условиях. Следующий критерий – экологический. Этот критерий говорит о том, что у представителей разных видов будут разные экологические запросы. Что это значит? Это значит, что организмы могут жить прямо рядышком друг с другом, но их потребности к пище, к теплу, к количеству света, влаги и так далее будут разными. Например, по этому критерию на одном дереве может жить несколько разных видов животных. Одни любят, например, строить в кроне деревьев свои гнезда, и там же они собирают своих насекомых. Третьи строят гнезда в середине дерева, да, а четвертые где-нибудь у основания. То есть у них разные экологические потребности. У вас неинтересно. Следующий критерий – генетический. Этот критерий, конечно, просто так на глазок не определишь. Для этого нужно залезть внутрь клетки организма, раскрутить там его хромосомы и сравнивать уже хромосомы. Генетический критерий говорит нам о том, что у разных видов разное количество хромосом. Например, у человека 46 хромосом или 23 пары, а, например, у рака речного 118. То есть, повторюсь, у представителей разных видов разное количество хромосом. Но
бывают исключения. Знаете ли вы, что у тополя тоже 46 хромосом? Но это их только по количеству столько же. А вот по качеству, по структуре, по тому, какие в них располагаются гены, они, конечно, отличаются. Потому что если бы у нас с тополем были абсолютно одинаковые хромосомы, мы бы были тополями, либо они были бы человеками. А еще есть организмы, которые называются эндемики. Это те, которые обитают в четко определенных условиях. У них очень узкий ареал обитания. Например, если вы смотрите по телевизору фильм какой-нибудь BBC про коалу в естественной среде обитания, не в зоопарке, то, скорее всего, ясно, понятно, съемки идут в Австралии, потому что в естественных условиях, повторюсь, коала обитает только в Австралии. Очень важный критерий вида – физиологический. Вообще физиология – это наука о процессах, протекающих внутри организма. У представителей одного вида процессы внутри организма у всех протекают одинаково. Соответственно, у разных видов по-разному. Очень важное свойство, которое относится тоже к физиологическому критерию, это способность представителей одного вида скрещиваться и давать плодовитое потомство. Акцент на слове «плодовитое потомство». Дело в том, что человек может искусственно преодолеть этот межвидовой барьер. Как, например, при скрещивании лошадки и ослика рождается животное, которое называется мул. Это очень трудоспособное животное, которое может выдерживать очень большие, долгие нагрузки. Но дело в том, что мул абсолютно стерилен. То есть человек барьер-то межвидовой преодолел, но природа его все равно заблокировала, потому что мул дальше не может скрещиваться с другим мулом, он стерилен. Это животное не дает потомства. То есть если особи скрещиваются и дают плодовитое потомство, то это представители одного вида. А если нет, то, соответственно, нет. У них отличаются и половые клетки, и способ размножения, и время размножения, и даже запахи, которые они испускают, привлекая представителей своего вида, они у разных видов отличаются. А это была биология в живой природе. Следите за обновлениями, вам обязательно будет интересно, и неважно, сколько вам лет.